Центр «Альтернатива» правозащитного движения «Бердуино Кыргызстан» солидарен и присоединяется к международной кампании «Cross Border Childhood», которая направлена на защиту прав детей мигрантов и на запрет миграционного лишения свободы детей в закрытых учреждениях. Мы солидарны и призываем заменить Кишиневское соглашение, которое было принято еще в 2002 году и которое не отвечает сегодняшним требованиям и вызовам. Необходимо принятие нового договора в соответствии с международными стандартами, которые будут действовать в наилучших интересах ребенка. Необходимо прекратить дискриминационную карательную практику помещения детей трудовых мигрантов в закрытые учреждения, лишение доступа к образованию, к здоровью. Необходим запрет на разлучение детей мигрантов с родителями. И, конечно, решением данной проблемы необходимо заниматься социальным службам, не правоохранительным органам. Призываем всех присоединиться к данной кампании. In this year's International Children's Day, I would like to highlight three challenges faced by migrant children across the OSCE region. First, I would like to point out that the use of administrative detention of children is still widespread across a number of countries, and this in spite of growing international consensus on the need to end this practice. Second, there is growing concern on how to protect the best interest of child in return operations, and third, we need to do more to ensure that migrant children, irrespective of their legal status, have access to their basic rights, including the right to education, right to healthcare, and right to social protection. In the OSCE Office for Democratic Institutions and Human Rights, we work together with participating states and civil society to address some of these concerns. For example, we work together with authorities to promote alternative to immigration detention for both unaccompanied children and families. These include non-custodial forms of community and casework management to ensure that administrative detention is a case of last resort. In terms of return operations, we also work together with participating states to ensure that the best interest of the child is taken into account in issuing return orders and when implementing them. And finally, we also work to improve policies and practices to ensure that respect for children's rights are embedded in all immigration policies and access to basic services. The Committee on the Rights of the Child, together with the Committee on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and the Members of Their Families, jointly adopted the General Comment on the Human Rights of Children in the context of international migration in 2017. The principle of non-discrimination of the Convention on the Rights of the Child requires states to treat equally all children who are in their territories, including in situation of return or deportation to the country of origin, irrespective of the child nationality or even irregular or undocumented migration status. Every child at all times has a fundamental right to liberty and freedom from detention. Any deprivation of liberty has inherent harm and a negative impact on children's physical and mental health and on their development. Detention of children, even for a short period, or even with their families, is harmful to them. Being undocumented cannot be a legitimate reason for their detention. Children should never be detained for the reason of their or their parents' irregular migration status. Such detention is never in the best interest of the child. State should completely stop such detention.
children currently detained for the immigration reason shall be promptly released. The committee recently reiterated that migrant children should not be detained in its statement on the children's rights and COVID-19. The committee concerned about the children in vulnerable situation due to the effects of COVID-19 pandemic called on states to release children in all forms of detention, including migration detention centers or campus. Добрый день, уважаемые коллеги. Накануне Международного дня защиты детей 1 июня АДС Мемориал объявил кампанию «Дети без решеток». Цель данной кампании – это защита прав детей мигрантов в регионе Восточной Европы и Центральной Азии и прекратить практику миграционного лишения свободы детей в закрытых учреждениях. Институт омбудсмена Кыргызстана считает, что данная проблема чрезвычайно важна и актуальна в наши дни. В настоящее время в странах СНГ действует Кишиневское соглашение сотрудничества участников СНГ в вопросах возвращения несовершеннолетних в государство их постоянного проживания. Согласно нему, возвращение детей в страну происхождения осуществляется через транзитные учреждения. Между тем, помещение в закрытые учреждения детей, не совершивших никакого преступления, а лишь имеющих проблемы с документами, это лишение свободы и признается недопустимым. Тем не менее, в специальных закрытых детских учреждениях ежегодно оказывается сотни детей-мигрантов. Это могут быть подростки, самостоятельно решившие поехать на заработки или же жертвы эксплуатации и торговли людьми, а также дети трудовых мигрантов, оказавшиеся не сопровождающими из-за того, что их родители заболели, умерли или попали в заключение, были выдворены за нарушение миграционного режима. В Кыргызской республике также насчитывается очень большое количество наших мигрантов, которые выехали за рубеж. По статистике, это официально зарегистрированных 840 тысяч человек. Есть еще люди, которые самостоятельно выехали. Наш аппарат поступает звонки от закрытых учреждений, где находятся дети. Это Вознесеновки, где находятся наши несовершеннолетние дети. Кишиневское соглашение было заключено между странами СНГ в 2002 году. С той поры в регионе много изменилось. Список транзитных детских учреждений, имеющихся в Кишиневском соглашении, давно не соответствует действительности. Армения, Грузия, Молдова ликвидировали приемники распределителей МВД. В Казахстане детей иммигрантов помещают в центры адаптации, подчиненные Министерству образования. В Кыргызстане, России и Украине транзитные приемники МВД сосуществуют с социальными центрами для детей-мигрантов. Институт омбудсмена солидарен с компанией «Дети без решеток». Мы поддерживаем ее призывы заменить действующее устаревшее Кишиневское соглашение на специальные договоры, соответствующие современным правовым стандартам. My name is Michelle Lavoie, and I'm the director of PICUM, the Platform for International Cooperation on Undocumented Migrants. The immigration detention of children, even for short periods, has a dramatic impact on children's lives. It affects their health, education, and psychosocial development. According to medical reports, 85% of parents and children who are in immigration detention experience negative mental health consequences. In the past years, there's been a growing consensus at the global level to end the immigration detention of children.
the UN Committee on the Rights of the Child, UNICEF, the UN High Commissioner for Refugees, and the International Organization for Migration have all called on states to stop detaining children for immigration control purposes. Immigration detention is never in the best interest of the child and is always a child rights violation. When states adopted the Global Compact on Migration in 2018, they committed to ending child detention and applying it alternatives. Yet across the European Union, hundreds of children are detained for immigration purposes on a daily basis. Governments usually justify detaining children for immigration purposes as a way to increase returns to countries of origin or to discourage irregular migration. Some countries even justify detaining children as a way to protect them. But there's no evidence that putting children in jail just because of their or their parents' immigration status serves any of those purposes. On the contrary, we know that detention is harmful for children, and it pushes them to distrust public authorities. The only adequate and effective way to protect children is to let them live in the community. Children and their families should live in places where they're cared for, where they can receive the adequate social, legal, and psychological support that's necessary to work towards a durable solution. Alternatives to detention are already an obligation under international and EU law. They're practical, more humane, more effective, and they're the only solution to strengthen compliance with migration processes. At the same time, they uphold human rights obligations and they protect children and their future. Thank you. On the occasion of Children's Rights Day, I want to appeal to leadership of Belarus and Ukraine concerning the migrant children, which by now, and according to the national regulation of those countries, they are detained in detention centers, which are not really made for those children. They suffer, they live in a very hostile environment, and I want them to call on all leaders of especially those two countries to make everything possible to change this practice and to make life of migrant children sometimes and very often they are singles and they are not supervised by adults. Their life much better, more happy, and to bring a smile on the faces of those people and children, not sadness and certain humiliation. Thank you. Я начальник отдела ювенальной превенции Главного управления национальной полиции в Одесской области Капуляк Виталий. 3 года я вхожу в состав рабочей группы по наработке межгосударственного договора по возвращению детей в Украину. На сегодняшний день действующий договор предусматривает помещение таких детей в приемники-распределители для детей. Это полицейское учреждение закрытого типа, это место несвободы. И дети там находятся до 30 суток до передачи их родственникам или законным представителям. Я считаю, что это нарушение прав детей. Во-первых, нервный стресс, который дети испытывают в связи с потерей связи с родственниками, с переездами, этапированием, и плюс еще такой большой промежуток времени, который они находятся в закрытом помещении. Это реальный удар по нервной системе ребенка. На рабочих встречах, которых проходили в Молдове и Украине с участием специалистов в сфере защиты прав детей из России, Молдовы и Украины, мы наработали договор, в котором предусмотрено соблюдение наилучших прав детей. Я считаю, что такие дети не должны доставляться в приемники-распределители для детей, а должны доставляться в Центр социально-психологической реабилитации детей, для того, чтобы с ними работали психологи и другие специалисты для снятия посттравматического синдрома и решения вопроса о передаче таких детей родственникам или законным представителям. Здравствуйте. Я Лилия Леонидова. Я депутат Одесского городского совета. Состою в комиссии по труду и социальной политике. По виду своей деятельности я постоянно сталкиваюсь с вопросами защиты прав детей. Это абсолютно разноплановые вопросы, которые, к сожалению, на повестке нашего государства зачастую являются не первоочередными. Хотя я считаю, что эти вопросы, связанные с защитой прав детей, это
самые главные и первоочередные вопросы, которые должны решаться. Я безмерно благодарна антидискриминационному центру «Мемориал» за то, что пригласил меня принять участие в обсуждении и разработке механизма, каким образом детей, которые по той или иной причине, являясь гражданами Украины, остались на территории другой страны без сопровождения взрослых, должны безболезненно возвращаться на территорию нашей страны и получить все необходимые юридическую и психологическую поддержку. За время работы с мемориалом это позволило мне изучить ту ситуацию, которая на сегодняшний день есть в нашей стране. Это работу приемников-распределителей, которые, на мой взгляд, уже должны быть ликвидированы и должна быть принят европейский подход для содержания таких детей. Я поняла, что нашей стране, так как и многим странам постсоветского пространства, необходим общий механизм для принятия быстрых и качественных решений для того, чтобы дети, которые очутились в сложных ситуациях, могли безболезненно пройти этот путь. Я абсолютно уверена, что только благодаря поддержке таким организациям, только благодаря общественной огласке мы сможем решить эту проблему в кратчайшие сроки. Те рабочие группы, те встречи, которые были организованы с присутствием достаточно большого количества и представителей Министерства соцполитики других стран, таких как Молдова, Казахстан, Россия, Украина, и привлечение государственных органов, в частности Министерства соцполитики, позволит нам все-таки составить тот документ, который будет преследовать только и защищать только интересы детей и интересы граждан каждой из наших стран. Спасибо огромное за поддержку, спасибо огромное за то, что даете возможность учиться и менять ситуацию в нашей стране. Добрый день. Я хотела бы рассказать о своей практике по защите прав детей и по защите прав мигрантов, у которых в процедуре административного выдворения отбирают детей. Первое дело – это достаточно нашумевшее дело мигрантки из Таджикистана Юнусовой Зарины, у которой отобрали мальчика, грудного ребенка на грудном вскармливании. Когда они находились дома, к ним пришли сотрудники полиции и силой отвезли ее в отдел полиции, где без переводчика, ничего не объясняя, забрали ребенка. После этого ее повезли в суд, который принял решение о ее выдворении в форме самостоятельного выезда. Но где находится ребенок и что с ним, ей не сказали. И только на следующий день ей позвонили из больницы и сказали, что у вас ребенок умер. Все наши попытки привлечь к ответственности виновных лиц, возбудить уголовное дело по незаконному отобранию ребенка, не привели к результату. Хотя было возбуждено дело по смерти ребенка, оно было прекращено, потому что ребенок как бы погубил вирус, тогда еще никакого коронавируса и в помине не было. Это был как вирус гриппа. И так вот скоропостижно ребенок за несколько часов умер в больнице от этого вируса. И все наши обжалования также не привели ни к чему. Никакого фактического расследования не было. И вот ребенок после отобрания погиб. В этом году, 2 марта, у гражданки Таджикистана Набиевой Дилару также были отобраны двое детей в процедуре выдворения. То есть они были задержаны сотрудниками полиции, несмотря на то, что у мамы было свидетельство о рождении на руках на одного ребенка, где она вписана мать, и был национальный паспорт. Маму отправили в суд на выдворение, закрыли ее в камеру, а детей отобрали. Более того, мама была беременная. На сегодняшний день у нее 30 недель беременности. И, тем не менее, суд выносит постановление по делу, которым обязывает принудительное выдворение, то есть помещение ее фактически в тюрьму, в центр на выдворение мигрантов, где она находится с 3 марта, сегодня у нас 22 мая, по сегодняшний день.
Дети находятся один в приюте «Транзит», второй ребенок в детском доме. Но мать не имеет никакого доступа, потому что она сидит в тюрьме на выдворении. Ситуация усугубляется тем, что выдворение невозможно осуществить. Уже фактически 2 месяца, почти 3 месяца она находится вот в лишении свободы. Дети находятся без мамы, как бы, может быть, и не были там хорошие условия в детском доме или в приюте. Мама не может детей увидеть. И самое страшное, что мама беременна, и никаких условий для содержания с ребенком в этом центре тоже нет. То есть, когда она родит, ребенок попадет в условия, которые не предназначены для содержания грудных детей. Вот такая ситуация. Безусловно, отобрание детей незаконно, нарушает и российские законы, и 8-ю статью Европейской конвенции. И главное, что эта практика продолжается. А именно, что власти пишут, первичное нарушение – это акт о беспризорном или безнадзорном ребенке, хотя ребенок был с мамой. И в данном деле у нас есть решение администрации, в котором написано, что ребенок помещается в детский дом, потому что мама помещена в центр на выдворение. Хотя по российскому закону при процедуре выдворения никаких отобраний детей быть не может, и они помещаются вместе с родителями. И по постановлению правительства о содержании лиц для выдворения содержатся вместе с родителями. Но потому что нет условий для содержания детей в центре на выдворение, их разлучают, что безусловно должно быть прекращено. По этому делу также у нас поставлен в известность уполномоченный по правам человека, уполномоченный по правам ребенка. Маму опросила общественная наблюдательная комиссия Санкт-Петербурга. И все органы сейчас и власти заинтересованы в том, чтобы как-то решить эту проблему. А именно, сегодняшнее это решение – это отправить ее при первом же возможности, хотя границы, как мы понимаем, закрыты, есть сложности, но каким-то специальным рейсом вместе с детьми, которые ей привезут при посадке в самолет, отправить ее домой в Таджикистан. Но если этого не произойдет, если не будет рейса или ее не примут на борт из-за беременности, соответственно, мы будем добиваться ее освобождения, что тоже непросто, потому что срок обжалования этого постановления прошел. Тем не менее, мы обращаем внимание, что эту практику, безусловно, необходимо прекратить, и детей ни при каких условиях, если нет там прямой угрозы, не отбирать у родителей, а тем более у мигрантов, которые не знают языка, не понимают законов, и процедура вот этого административного выдворения не должна детей лишать мамы даже на самое короткое время. И если у вас нет условий содержания таких детей, значит, их нельзя помещать в эти учреждения для выдворения. Екатерина Зашо, юрист-правозащитница Таджикистана. Система детских приемников подчинения МВД сохранилась в Беларуси, Таджикистане, Узбекистане. Более гуманные, но в то же время, опять же, закрытые учреждения, они существуют и в Кыргызстане, и в России, и Украине. Следует признать недопустимым помещение детей-мигрантов в закрытые учреждения для правонарушителей, как в стране миграции, так и в стране происхождения. Дети должны возвращаться сразу в свою семью или к родственникам, или в специальные детские центры, а также возможность приемной семьи. И хотелось бы, чтобы дети-мигранты сопровождались как в стране миграции, так и в стране происхождения социальными службами на всех стадиях возвращения в страну происхождения. Я Семяков Татьяна, председатель общественного движения «Вера, Надежда, Любовь», Украина, Одесса. 25 лет я проработала в милиции, и все 25 лет я занималась исключительно вопросами защиты прав детей. Детей, которые в конфликте с законом, которые в контакте с законом, и в том числе и тех детей, которые по разным причинам вдруг оказались в стране, гражданами которой они не являлись. И, в принципе, я хорошо знаю эту проблему,
проблему выявления этих детей и возвращения их на родину, и систему работы наших приемников-распределителей, которые работают, к сожалению, до настоящего времени в Украине. Я исключительно благодарна антидискриминационному центру «Мемориал» из Брюсселя, их специалистов, которые инициировали вопрос цивильного и грамотного решения проблемы детей, граждан Украины, которые по разным причинам оказались в другой стране без взрослых родителей или опекунов. И вот сам процесс возвращения этих детей на родину, он в принципе является очень травматичным для психики ребенка. В стране, в которой их выявили, кстати, за исключением Молдовы, потому что там достаточно цивилизованный подход с учетом лучших интересов ребенка. В других странах дети помещались в приемники-распределители там, и потом в сопровождении они передавались в Украину, где тоже они должны были находиться в приемниках-распределителях не менее чем 30 дней. Так вот, травму, которую получил ребенок, когда он находился в чужой стране, и состояние посттравматического синдрома, в котором он прибыл в Украину, и его опять же поместили в места несвободы, это настолько негуманное отношение к детям, которое нарушает все права ребенка, все фундаментальные права ребенка. И, в принципе, я всегда считала, несмотря на то, что я работала в милиции, и я прекрасно понимала, что такая структура, как приемник-распределитель для детей, не может быть в системе, в правоохранительной системе. Это скорее социальная проблема, которую должны решать служба по делам детей, да, структура, которая целенаправленно занимается защитой их прав, центры социальных служб для семьи, детей и молодежи. И вы знаете, вот в течение этих 3 лет, когда собирались специалисты Украины, Молдовы, России, и мы решали, как правильно поступить с этими детьми, как правильно их эвакуировать, какие формы работы должны быть с этими детьми и куда их направлять, я думаю, что вот за этот период во время наших рабочих встреч мы наработали достаточно четкий механизм, который теперь мы должны узаконить на уровне каждой нашей страны исключительно в лучших интересах ребенка. И это единственный, вот такая единственная прямая, по которой мы должны идти, соблюдая права детей в нашей стране. Добрый день, меня зовут Наста Войко, я из белорусской правозащитной организации Human Constant. Сегодня я хочу напомнить о том, что права ребенка и права человека также распространяются и на детей мигрантов, и что перемещение – это не преступление. В Беларуси несопровождаемые дети-мигранты содержатся в приемнике-распределителе, который подчиняется милиции. Также там содержатся несовершеннолетние правонарушители, дети, в отношении которых приняты меры воспитательного характера. Мы не знаем точно, какие там условия содержания, потому что эффективного механизма гражданского контроля с такими местами в Беларуси нет. Мы слышали от отдельных историй про то, что режим там скорее похож на тюремный или армейский. В эти места могут попадать социальные работники, психологи, но они также представляют государство, и не всегда, понятно, используют ли они в качестве приоритета наилучшие интересы ребенка. В связи с этим мы призываем белорусские власти прислушаться к замечательным замечаниям Комитета прав ребенка, вынесенным в отношении Беларуси в 2020 году, и в первую очередь разработать профильное законодательство и процедуры в отношении детей-мигрантов, и также внести обязательно принцип обеспечения наилучших интересов детей. Также мы считаем очень важным информировать детей на понятном языке, предоставлять им юридическую, психологическую помощь и не принимать решения о заключении их под стражу, содержании в закрытых центрах, лишении свободы. И считаем очень важным предоставить качественный гражданский контроль со стороны правительственных организаций за такими местами. Надеемся, что наши рекомендации будут услышаны. В соответствии с данными ООН, в 2019 году число детей-мигрантов достигло 38 миллионов. Некоторые из них путешествуют с семьей, некоторые путешествуют самостоятельно. В условиях отсутствия своих основных опекунов эти дети часто сталкиваются с высоким риском всех форм насилия. Поэтому жизненно важно обеспечить им защиту и заботу. Власти страны, на территории которой обнаружен ребенок-мигрант, часто сталкиваются с ситуацией, что ребенка необходимо вернуть в страну его происхождения. Какой же должна быть эта процедура возвращения?
Конечно, для соблюдения прав детей эта процедура должна соответствовать международным стандартам и, в первую очередь, Конвенции о правах ребенка. Необходимо отметить, что любое решение, которое принимается относительно ребенка, должно соответствовать его наилучшим интересам. Если следовать этому главному принципу, то очевидным становится, что дети не должны находиться в местах лишения или ограничения свободы только на основании их миграционного статуса или миграционного статуса их семьи. Такое ограничение свободы не только нарушает права ребенка, но и приводит к длительным и травматичным последствиям для психики ребенка, для здоровья ребенка, для развития. Очень важным также для обеспечения прав ребенка является назначение несопровождаемому ребенку законного представителя. Такой представитель должен быть назначен в кратчайшие сроки и уполномочен представлять интересы ребенка перед всеми государственными органами. Причем представлять интересы ребенка необходимо беспристрастно и независимо. Мы говорим о детях, которые оказались по разным причинам без опеки собственных родителей в других странах. И дальше идет процесс возвращения на родину, страну происхождения. Дети, потеряв тесный контакт со своими родителями, уже находятся в состоянии стресса. Когда же их дальнейшей судьбой, в соответствии с разными международными договорами, начинают заниматься правоохранительные органы, это и для них двойной стресс. Хотя бы потому, что некоторые из них оказались разлучены с родителем в связи с тем, что те совершили правонарушение, и люди в погонах задержали их родителей и таким образом оставили их наедине с самими собой. И при всем прекрасном отношении к детям, приемниках, распределителей, это не то место, в котором они должны находиться. Совершенно назрел вопрос о том, что нужно передать эти два приемника-распределителя, которые существуют в Украине, это в Киеве и в Харькове. Их функции нужно передать социальным органам. Детьми должны заниматься социальные работники, педагоги, но никак не полиция. Республика Молдова, соблюдая принципы Конвенции о правах ребенка, принимает все меры для обеспечения прав детей-мигрантов и приравнивает детей-мигрантов к детям, которые являются гражданами Республики Молдова. Таким образом, права обеспечиваются без дискриминации. И любой ребенок, который найден на территории Республики Молдова, либо в сопровождении взрослых, семьи, родителей или законных представителей, либо без сопровождения взрослых, считается ребенком в ситуации риска и является субъектом соответствующего закона о специальной защите детей в ситуации риска и детей без сопровождения взрослых. И местные органы попечительство находит соответствующие услуги, которые приближенные к семейному окружению, дома семейного типа или другой тип социальных услуг, где определяют данного ребенка. Если ребенок с семьей, очень важно, что в Республике Молдова действуют принципы о неразлучении детей с семьей. Очень важно, что детей не помещают в местах лишения свободы. Также очень важно, что любое действие в отношении детей-мигранта придерживается к соблюдению наивысшего интереса ребенка, также придерживается мнению ребенка. И вот эти несколько условий очень важны для разрешения любой ситуации детей-мигрантов. Естественно, что очень важно, чтобы на международном уровне было эффективное сотрудничество
И то, что мы сейчас работаем с нашими коллегами с Украины и с Беларуси о подписании, о разработке подписания межгосударственных договоров, очень важно. И думаем, что в дальнейшем составление таких договоров будет только для блага детей и только соблюдая наивысший интерес ребенка, детей мигрантов. От имени антидискриминационного центра «Мемориал» я хочу поблагодарить наших партнеров и экспертов за поддержку компании «Cross-Border Childhood» и особенно тех, которые на этой неделе, посвященной Всемирному дню защиты детей, смогли прислать свои видеообращения и в очередной раз призвать к соблюдению прав детей-мигрантов. В завершении я бы хотела еще раз подчеркнуть, что на данный момент в нашем регионе нет никакого международно эффективно действующего механизма по возвращению детей-мигрантов, и отсюда многочисленные нарушения их прав. Как говорили многие мои коллеги, Кишиневское соглашение между странами СНГ 2002 года уже устаревшее и не работает в целом ряде аспектов, а договоры о реадмиссии, заключенные между многими странами, не регулируют возвращение детей, но только взрослых. Мы уверены, что разработка и заключение новых соглашений, основанных на Конвенции о правах ребенка по возвращению детей-мигрантов, сможет положить конец многочисленным практикам, которые нарушают права детей. Такие договоры должны быть основаны в обязательном порядке на следующих принципах. Они должны запрещать миграционное решение свободы детей и семей с детьми. Это значит, что ни дети-мигранты, ни семьи мигрантов не должны содержаться в закрытых местах лишения свободы. Далее, в обязательном порядке до принятия решения о возвращении ребенка должно быть проведено процедура определения его наилучших интересов и оценено, является ли возвращение на самом деле наилучшим для ребенка. Третье, обязательно возвращение детей должно быть добровольным. Это значит, что в отношении детей и семей с детьми не может применяться принудительная депортация. А если ребенок не сопровождаемый, его семья в стране происхождения должна дать согласие на его возвращение. И, конечно, дети должны иметь полный доступ к здравоохранению и к образованию до, во время и после их возвращения. Более детально эти принципы описаны у нас на сайте.